Gitarra, akordeoia eta akordeoia 12 листопада День працівників радіомовлення та телебачення. А чи уявляється життя Акерманці без телебачення та радіо наше сьогоднішнє питання? Я думаю, ні. В принципі, я хочу сказати, що когда я росла, не було радіо було, а телевізора не было. А потом, когда я уже вышла, мы брали телевізор в розсрочку, Но без телевізору, без как вам сказать, обзора вот того, что как мы живем, как мы дышим, чем мы существуем, я думаю, что не было бы этого. Раньше жили люди, нормально было, и сейчас хорошо. Прогресс идет вперед, и без него мы не можем. Нужно, конечно, нужно в наше время. Ну и, как говорится, ну нету, и так обходимся. А так нужно радио и телевидение. Нет. Почему? Потому что это все информация приходит здесь. Немножко не не, не не то, как выразиться. Ну, не тот комфорт, может быть, так. Наверное, не было. бы. Почему? Почему? Вот вы знаете, я каждый день поднимаюсь утром, когда собираюсь на работу, я включаю радио и слушаю его. Без радио вообще такая пустота какая-то, я не знаю. Вот для меня это единственное какое-то возможность что-то узнать нового, интересного, наверное, пообщаться с кем-то даже, передать какой-то привет. То, что я вам желаю в День радио, телевидения, здоровья, успехов, творческих в первую очередь, очень интересных передач, чтобы хотелось проснуться утром, включить радио или включить телевизор и увидеть вот таких красивых девушек, как вы. Представляю. Э, ну, расскажите. А, потому что у меня пятеро детей очень редко смотрю телевизор. Они все время смотрят мультики. Ну, как бы для детей, может быть, я не представляю, потому что они мультики все время смотрят. А для себя уже приходится представить. Ну, безусловно, современное телевидение большую роль сыграло, в общем-то, в нашей жизни. Но, как мне кажется, его роль потихонечку начинает становиться все меньше и меньше. Почему? Потому что э, интернет. Интернет захватывает э, пространство. Э, в интернете э, э, информация, как правило, более оперативна. Э, мало того, она вживую обсуждается многими людьми. Люди могут высказывать свое мнение. Это то, к сожалению, чего лишено телевидение. Э, и еще один огромный минус современного телевидения это то, что, э, к сожалению, изобилие рекламы, э, ну, просто... Просто не хочется порой уже смотреть до конца фильм, теряется сюжет, теряется конвай этого фильма. Вот. Я думаю, что реклама работает не на пользу видео, в данном случае, конечно, с нее зарабатывается, но изобилие рекламы только начинает отворачивать людей от просмотра телепрограмм, телепередач. Потому что всю ту же информацию можно гораздо более в сжатом, век очень динамичный, поэтому люди хотят получить информацию быстро, сжато и конкретно. И в этом, конечно, преимущество, в этом случае, конечно же, у интернета. Ну, в принципе, для многих остаются еще любимые сериалы. У домохозяев, у которых есть время побольше, и у них есть желание смотреть, ну, почему бы и нет. Я, конечно, все меньше и меньше уже уделяю времени телевидению. Конечно же, хочу поздравить всех работников радио и телевидения за их благородный труд. Они как бы все время остаются на острие события, вот, подавая зрителю информацию. Пусть им сопутствует удача в их благородном труде. Gitarra, akordeoia eta akordeoia